Вот, друзья, Алма, 61 год, катает ролик гимнастический. И такая физическая форма у нее, она и садится на шпагат, и лесенку проходит. И все это благодаря, друзья, клеточному питанию. 61 год, потрясающе, молодец. Вот видите, еще на скакалке прыгает, молодец. 61 год, вот такая. Вот что делает с людьми клеточное питание, друзья. И вот смотрите, как она проходит лесенку. Тоже молодец. Видите? Человек, которому 61 год. седьмой десяток делает, да? Да. Молодец. Что ты? Вот так вот.